То, что вчера шоу было у Харькове, ну это, знаете, даже чем-то назвать человеческим просто невозможно. Это люди, которые потеряли всяческий стыд. По ночным событиям пока ничего сказать не могу. Сводки нет. Знаю только одно, у нас потерь нет. Было сообщение о том, что около десятка солдат национальной гвардии, то ли, ли армии Украины, э, бросив оружие, пошли в нашу, в нашу сторону, то ли побежали, и нас гвардия расстреляла этих солдат. Ну, сами понимаете. Вот, в принципе, пока по ночным событиям все, что я могу сказать. На данный момент мы ожидаем... Ожидаем нападения. По нашим данным будет бомбежка и артобстрел. Сегодня? Да вот сейчас днем. Славянская. Да. Со стороны. Со стороны украинской армии. Так что, ну ничего. Мы это дело переживем. Не, не хотелось бы лишних людских жертв, но... Я же еще раз повторюсь. Мы ведем с ними войну на уничтожение. Каждому воздастся по заслугам. Во сколько ожидается бомбежка? Примерно. Не могу сказать. На текущий момент ожидаем нападения. Сперва бомбежка, артобстрела, потом выдвижение их пехоты. Такого. Ну, знаете, как будете обороняться уже? Найдете себе силы? Ну, как, сюда. как вы думаете, если мы месяц стоим, и они сюда зайти не могут? Конечно, знаю. Мы знаем, что мы делаем, мы знаем, за что мы стоим, мы знаем, за что мы воюем. Я уже все эти наши цели озвучивал. Ну, Средства у нас есть. А как по поводу добровольцев? Да, стрелков говорил, что не хватает добровольцев. Ну мы же, понимаете как, когда мы были все в одном городе славянске, в принципе, это было достаточно. достаточно. Ну как, достаточно даже с лихвой. Вот, поэтому мы перераспределили свои подразделения по городам. Вот, везде расставили свои гарнизоны. Вот те, ну, города мы вам уже обозначили, вы их, в принципе, все знаете. Ну, для защиты Славянска сил у нас достаточно, так что... Ну, а как вообще прибывают добровольцы из Донецка? Да, конечно, не только, не только из Донецка, все, пошел обстрел. Сегодня Ждите подкрепления какого-либо. Да каждый день люди приходят.